Привет, дорогие подписчики и зрители канала, меня зовут Артур, мы продолжаем проходить Макс Пейн. Мы находимся на усадьбе в Пунчинелло. Убили всех, убили трио защитников, убийц. Остался Пунчинелло за этой дверью. В прошлый раз мы попробовали, после этого побежали очень серьезные ребята, и они у меня убили, мы решили перенести это на следующую серию. Так что сегодня серия начнется с боли. Привыкайте. He's coming for me. You gotta hurry. Please. I could hear Punginello on the phone begging for help. He should have been saying his goodbyes. Punginello was a pushover. The moment I stepped into the room, he folded like a deuce before a royal flush. No, wait. I was just doing what I was told. I couldn't refuse. She's someone high up. Government, maybe. I don't know. He was trying to buy more sand for his hourglass. I wasn't selling any. А вот и наши друзья. No, I told them nothing. В этот раз я маленько подготовился. Так, ну что? Давайте разбираться, что происходит. Кто такие? Откуда взялись? У тебя тут ничего нет? Ладно. Все, с мафией покончено. Теперь мы будем воевать с другими ребятами. С гораздо более серьезными ребятами. Если раньше мы умирали где-то по раз 5 минут, то теперь все станет еще хуже. I could tell when I was outgunned. It was time to take another beating. The mystery witch was a real barracuda. Trouble on dagger heel, a smoking assault rifle in her hand, and an army of killer suits behind her. How sweet. I get to kill two birds with one stone. Sooner or later, it was going to catch up with you. Mr. Payne, it's time to show you the benefits of my brew. Be a good boy now. You'd find that Lady Luck was really a hooker. Ah! You were fresh out of cash. Мы, похоже, в очередной раз отправляемся в кошмарики. Take me to Cold Steel. She had just given me an OD of Valkyr. I could feel green fire eating my brains. They turned to steam. They did a fade on me. I'd never had a chance. The witch had got me just as sure as if she put a gun to my head and pulled the trigger. The shadows rushed me. Bruised mugshot faces hungry for revenge. They knew my weak spots and closed in for the kill. The floor turned into a vortex of green blood. I fell. The flesh of fallen angels. О, я не помнил, кстати говоря, что Макса подсадили на Валькирин. Но мы, судя по всему, находимся все на той же усадьбе, но теперь нас кроет только так. Только в путь, как говорится. Who's there? Max? А теперь мы все дома. Max, is that you? Там нас жена зовет. Max? Where are you, Max? Please. No, please, Max, no, I'm sorry. Please don't, Max, no, please. Жена говорит, Макс, пожалуйста, не надо, не делай этого. Похоже, Макс винит себя во всем произошедшем. Во всех кошмарах, потому что одни и те же видения. Where are you, Max? Please. The letter was staring at me. There was something disturbingly familiar about the letter before me. The handwriting was all pretty curves. You're in a graphic novel. The truth split my skull open, a glaring green light washing the lies away. All of my past was just fragmented still shots, words hanging in the air like balloons. I was in a graphic novel. Funny as hell. It was the most horrible thing I could think of. Так-то да. Хорошо. Блин, кто звонит там? Не звонит. Что-то мы уже сговариваемся опять.
answers. He seems like a banana wrist, having strayed too close to the constellations on their shaved skulls. There was a bad line in the prank call. Someone spouting insane babble, I couldn't make sense of it. But I had an overwhelming sense of deja vu, and the caller's voice sounded oddly familiar. Наркотический бред, по-другому и не назовешь. The weird piece of paper looked dangerous. There was something disturbingly familiar about the letter before me. The handwriting was all pretty curves. You're in a computer game, Max. The truth was a burning green crack through my brain, weapon statistics hanging in the air, glimpsed out of the corner of my eye, endless repetition of the act of shooting, time slowing down to show off my moves, the paranoid feel of someone controlling my every step. I was in a computer game. Funny as hell, it was the most horrible thing I could think of. Да, вот это стёб. Вот это стёб. Don't lose it. It's Valkyr. The drug. Snap out of it. Try to remember. It was a bad line in a prank call. Someone spouting insane babble. I couldn't make sense of it. But I had an overwhelming sense of deja vu, and the caller's voice sounded oddly familiar. Так, но тем не менее, надо как-то выбираться отсюда. Опять в своей прихожей. Блин, это уже просто какие-то наслоения реальности пошли. Кстати говоря, вот Max Payne — это совсем не хоррор, но вот насколько многие разработчики разнообразных хорроров взяли из него. Тот же Cry of Fear вспомнить, Afraid of Monsters. Очень много вот деталей таких позаимствовано. Ну то есть не спёрто, а по-хорошему позаимствовано. Я помню, когда я в первый раз играл, вот эти моменты меня по-настоящему пугали. Сейчас-то уже как-то это воспринимается попроще. Тогда я, конечно, был более впечатлительный. Неприятное место. Так, я допрыгнул, нет? Давайте-ка сохранимся. На всякий пожарный. Блин, куда идти вообще? Чисто наугад, вы видите, да? Никаких ориентиров. Так, тут я не допрыгнул, тут похоже. Ой-ой-ой-ой-ой, куда ж ты полетел-то, урод? Да. Никогда не употребляйте наркотики. Давайте попробуем сюда, что ли? Вообще, плачь оттуда. Да блин, он со всех сторон тут разносится. Так, ой-ой-ой, не падай, ну вот, блин, ну что ж такое? Так. Да ты посмотри, что-то не то. Что-то не то со мной. Да, блин, что-то... Я не понимаю, почему он прыгать перестал. Прыгай, прыгай, Макс. Блин, опять не прыгнул. Не знаю. Ладно, не будем туда прыгать. Да что ж такое? Я не пойму, почему у меня он резко начал падать. Потому что я вроде... стараюсь... Так, короче говоря, прыгаем. Ну прыгай ты, мать-то твою, да что ж такое? Так, Макс. Ох, Макс, ну что ж ты соскальзываешь-то, а? С чем это вообще связано? С чего ты начал падать? Давайте тут сохранимся, чтобы по 100 раз это место не проходить.
Так, у нас оттуда доносится плач. И оттуда. Давайте сюда пойдем. Да, конечно, похождение, как я уже говорил. Жуть какая. Для хождения по таким узеньким дорожкам местное управление совсем не предназначено. Ну ничего, мы справимся. А я иду в сторону, с которой не так хорошо слышен детский плач, но в принципе у меня дороги-то больше нет. Насколько я понимаю. Блин, я похоже опять к тупику иду. Ой, не кричи, пожалуйста. Так. Куда же тогда идти? Ой, блин, неуютное место. Для чего? Некомфортно здесь. Ой, не падай, Макс, пожалуйста. Ладно, хоть прыгать начал опять, а то что-то... Я не знаю, что происходило, просто не хотел прыгать. Теперь еще сохраняться почему-то по два раза стало. Хотя нажимаю один раз на сохранение. Игра что ли заглючила маленько? Клавиатура. Хрен поймешь. Ой-ой-ой, падаю. Тут я же сам упал. Ой-ой-ой, опять падаю. Да что ж такое? Так, короче говоря, будем двигаться как в танчиках. Под прямым углом. Так, долечу. Долетел. Отлично. Ой, не падай, Макс, ну что ж такое? Так, сюда. Сюда. Прыгаем. Да, ну, блин, я не понимаю просто. Так, сохранимся, не хочу по новой. Смотри, опять два раза сохранился. Что-то странное с игрой. Да, ну вы посмотрите, ну просто, блин, ровно бежал, он сам соскальзывает. Ай, тихо, Макс, не падай, ну что ж ты делаешь? Так, вон там у нас что-то есть, возможно, нам туда. Спокойно. Уф, неужто выбрались? Макс! No, Макс! Murderer! You killed her! Винит в первую очередь самого себя. Макс, something happened at the office today. A strange memo. Something about Vikings. Honey, I gotta run. You can tell me all about it this evening. Have a nice day, darling. The bullet holes were rubies on her chest, blood glowing on her ivory skin. She was so beautiful. The killer was smiling. The flesh of fallen angels. Кошмар. Slowly the green nightmare faded, leaving dark stains on my soul that would never come off. I felt like flatlining. I was all shook up. I woke up in a cold sweat, sick and tired to the bone, lying in a puddle of my own puke. The hag had said take me to cold steel before it had all gone crazy. It was a clue. The only one I had. It took me forever to crawl back to my feet and hit the road. But when I did, I drove straight to Cold Steel Foundry outside the city. There was a whole lot of action around the place for a freezing winter night. Trucks coming and going, men running. I had the drop on the mystery witch. She thought I was dead. I was on her blind side. I was going in.
The bad trip had put me in a crazy mood, adrenaline pumping through my aching veins. Staggering on the mill roof in ice and snow and wild wind, I was a ninja. My kung fu was strong. I wasn't kidding anybody. At best, I was Superman on kryptonite about to fall through a skylight, down to where it was all going down. A half-abandoned industrial area in the middle of nowhere, the factory was a perfect front for any number of illegal activities. О, тут уже серьезно, ребята, видите, да, что происходит? In the belly of the plant, molten metal boiled and bubbled like a witch's brew. Макс, заноза в заднице такая, если вцепится, уже не отпустит. Так что у вас, ребята, серьезные проблемы. Мы будем умирать много раз, но вы будете умирать еще больше. Так, ну что, нам похоже, желательно сюда спускаться. Откуда у нас всего одна берета, то есть оружие по новому придется собирать. Да ладно. Блин, да чё ж все-таки офигительная игра. О, смотрите, это уже вам явно не какая-то там деревенская мафия. Серьезный уже подход к делу. Так, что же мне делать? Стены разворотило просто. Так, что там по радио говорят? Snow fell like confetti over the Devil's Parade. The storm was anything but over. Очень кстати. Нам это в помощь. Так, Макс, почему ты не хочешь открывать эти? Тут ничего нет, а этот? Ну вот, как видите, не зря. О, большой ангар. А внизу люди. С штурмовыми винтовками, а мне один пистолет. Это будет очень весело. А дох, не дохнет уже. О, блин, я не хотел этого делать. Ну ладно. Офигеть. Придется мне с вами, ребятки, настрадаться. Так. Здоровье опять помаленьку, по чуть-чуть, но по крайней мере живо, уже хорошо. Тихо. Да. Ребятки, что надо? Это опять дает кучу патронов для дробовика, при том, что мне дробовик не нравится, местный. Тихо. Слышу. Блин, по сравнению с тем, что было раньше, это разительная перемена такая. Если там меня просто рвали на куски, то тут, блин, каждый враг. Ну, в бронежилетах, видите, да? Просто офигеть, сколько всего будет плохого происходить. Так что приготовьтесь. Так, а тут у нас граната. Или коктейль Молотова. Ну тоже пригодится. Тоже хорошая вещь. Так, ну что ж. Ууу, ребята. Тихо. О, опять. А, блин.
Ой, твою мать. Ну какие у меня тут были шансы, а? Через окошко залетело. Ненавидят они меня, ненавидят. Так, блин, мне по-новому придется их убить. Просто ненависть я у них вызываю. Так, минус один. Хорошо. Опять у меня отняли половину жизни. Ничего, я привык. Как обычно все. Так, тут просто нужно успеть убежать. Все, ты посмотри. Блин, это какой-то кошмар. Так. Да, ты, блин, он сразу, как только я влезаю, мне уже пуля прилетает. Вы видите, сколько у меня жизни? Это печально, по-моему. Но, по-моему, это прекрасный повод сохраниться. Ладно. По крайней мере, двойных сохранений не идет. Так что что-то получше стало. Вообще, игра на семерке работает крайне плохо. То есть, пока я смог ее нормально настроить, это... Да. Пока я смог ее заставить нормально работать, мне пришлось попотеть. Да, ребятки, мне хана. Он меня, по-моему, просто гранату убил. То есть он швырнул гранату, и она мне в лоб стукнула. Мне, соответственно, все понравилось. Так, лови конфетку. Так, один ушел. Это мне не поможет. Ой, блин, хана. Да. Блин, с этими ребятами я просто настрадаюсь. Просто настрадаюсь. Да, убери ты свои гранаты. Да твою мать, это... Блин, это плохо, это плохо. Так. Да, хватит кидать свои гранаты. Дохни, пожалуйста, уже. Ой, какой кошмар, какой кошмар. Ладно, живой. Жив цел. Как будто сталь литейный, что ли, зовут. Непонятно. Это вообще токсичные отходы какие-то. Или это металл остывает. Рука не торчит. Я не удивлюсь, если тут такая пасхалка будет. Возможно, мне нужно пропрыгать по этим остывшим кускам металла. Давайте сначала сходим туда, там еще подъем наверх был. Вообще, по идее, тут просто секретка, похоже. Точно не уверен, но мне так кажется. Да, ребята. Я вам точно могу сказать, что я сам туда не пойду пока. А если вы побежите, то вам придется взорваться. Так, сохраняемся. Сидите пока там, ждите меня. А я, пожалуй, схожу, поднимусь, посмотрю, что у нас там. Возможно, там у нас... так, подожди, а то что? Ничего. Возможно, там у нас более утоляющее. Оно было бы очень кстати. О, отлично. Не зря сходил. Так, ладно, отсюда спрыгивать не очень умно будет. Хорошо. Сейчас пойдем туда. Посмотрим, сможем ли мы все-таки проделать то, что я задумал. Так, ну-ка. Так, отлично. Больше тут ничего нет. Ну, по крайней мере, явно не зря. Ой, тихо. Не кидай сюда гранату, пожалуйста. Так, сохраняемся. Да, побежали.
Дверь открывай. Не хочет. Ой, блин, твою мать. Мне, по-моему, большая часть патронов ударилась вот в этот бортик. Что ж такое? Так, ладно, тебя в минуса. И там нас парняги ждут. Очень такие дружелюбные. Давайте с ними тоже что-то решать, что ли. Блин, вы живые, что ли? Да как так? Вроде взорвалась прямо около них, а они живые. Не щадит меня игра, не щадит. Так, не сюда. Сохраняемся. Одного вижу. Но один не так страшно. Да блин, дверь открывайся. Ну наконец-то. Так, нам, по-моему, бегут таки. Ребятки. Ой-ой-ой-ой-ой. Да твою мать! Ты придурок. Ладно. Получилось довольно-таки неплохо. Хорошо. Вроде как больше никого пока. Ну сейчас еще набежит, не волнуйтесь. Это я знаю эту игру, она такая. Тихо, ну откуда ты-то тут взялся? Ну блин, ну что ж такое? Ой, пощадите мои нервы, ну что ж вы за люди? Да, вылазь. Он вылезет только когда я, блин, до сюда дойду. Так, ну ладно. Блин, я оттуда появился сверху. Готов. Отлично. Так, что-то я около бочки стоял. Не надо таких ошибок совершать больше. Так. В принципе, серию пора заканчивать. Ну давайте посмотрим, что у нас зал уже полностью осмотрим. Вообще мне нравится это место, несмотря на его сложность, враги здесь интересны. То есть действуют более слаженно, чем эти мафиози тупые. Это, по-моему, хорошо. Так, тут закрыто. Ну и в принципе, ладно, давайте на этом завершим эту серию. В следующей пойдем дальше пробиваться по этому заводу. Я думаю, и в следующей серии мы отсюда еще не выберемся. Так что это у нас, похоже, затянется прохождение именно в этом моменте, потому что здесь нас просто рвут. Как бы там ни было, увидимся в следующих сериях, потому что это круто, по-моему, вообще прекрасно, по-моему. Как бы там ни было, увидимся в следующих сериях. С вами был Артур, всего хорошего, пока-пока-пока.